Where do I move in this world? Could you please tell me what the hell I'm doing for it? Bring me to my knees. Привет, друзья! Сегодня с вами снова ваша Маша, отчаянный оптимист, с одной маленькой собачкой. Вы же помните, Пончик теперь у нас с мамой живет и обитает. Но все так же отчаянный оптимист, все так же в поисках себя. И я надеюсь, что я все-таки когда-нибудь это сделаю. Подержим за меня пальчики. Друзья, вчера у меня вышло наконец-то мое долгожданное видео, практически после 3-месячного отпуска от YouTube, назовем это так. И под этим видео возникло очень много вопросов о том месте, в котором я сейчас живу. То есть о квартире, в которой мы, собственно, сейчас с вами находимся, которую вы сейчас наблюдаете. Кстати, сзади меня кухня, но об этом я расскажу немножечко попозже. Будем соблюдать последовательность. Так вот, сегодня я вам покажу эту квартиру, сниму, так сказать, обзор. И смотрите это видео до конца, я вам расскажу, за сколько вообще в принципе сейчас в Анапе можно снять хорошее или не очень жилье. Если у вас есть планы перезимовать где-нибудь рядом с морем, то я думаю, эта информация будет для вас полезной. Поехали! Любая квартира начинается с прихожей, и моя, конечно, не стала исключением. Что мне нравится, то, что она светлая, со светлым полом, выполненным под мрамор, большим шкафом, очень вместительным, с большими зеркалами, в которые теперь я могу себя наблюдать, и с хорошей подсветкой. Также здесь есть небольшой пуфик, в котором помещается куча, просто невероятная куча моих шапок, шарфов, перчаток и так далее. Единственное, здесь не хватало подставки под обувь. Я здесь поставила свою. Обувь поместилась, но у меня ее слишком много, поместилась не вся. Сразу из прихожей мы с вами попадаем в ванную. Ванная также достаточно просторная. Просторнее, чем та, которая была у меня в Питере. Здесь есть стиральная машина, конечно, унитаз, раковина, зеркало с потайными полками. Но самое главное, здесь есть большая-пребольшая ванна. Первый день, когда я сюда заехала, сразу же ей и воспользовалась. Ой, какая горячая вода! Кажется, я перестаралась. О, горячушка! А пена-то сколько, дорогая? Господи, я так давно мечтала поваляться в ванне. Наконец-то мечта сбудется. И я наконец-то могу валяться в ванной с пеной. Красотища какая красота. И сразу из прихожей с левой стороны у нас находится кухня, которую вы уже видели сегодня на видео, правда, маленькую ее часть. Так вот, кухня здесь небольшая, но очень функциональная. Здесь очень много шкафов. Есть духовой шкаф, большой холодильник, который у меня сейчас полупустой, правда, но это временно. Но интересно, что здесь плита не встроенная, а отдельно стоящая, но зато она индукционная. И все мои сковородки и кастрюльки, они как раз для индукционной панели. И, собственно, ими-то я здесь и пользуюсь. Это для меня очень удобно. Ну и здесь же на кухне я себе организовала рабочий кабинет. Почему? Потому что стол есть только здесь, рабочего стола в другой комнате нету. Но я думаю, это временно. Пока что мне удобно. И что меня приятно радует, что сразу за компьютером находится окно. И я могу смотреть на улицу, когда о чем-то думаю, задумываюсь и так далее. Ну и основная комната — это у нас зал и одновременно спальная зона. Эта комната также очень светлая. Вообще вся квартира очень светлая, что мне очень нравится и что я, собственно, и искала. Хороший двухместный диван, он очень удобный, сидеть на нем действительно одно удовольствие, особенно когда смотришь телевизор. Также здесь есть кондиционер, небольшая подставка под ТВ, внутри которой я храню также свои личные вещи, а сверху у меня всякая мелочевка. Я, конечно, хочу на самом деле избавиться от всех этих пылесборников, в общем, двигаюсь в сторону минимализма. И с правой стороны от входа мы сразу наблюдаем кровать двуспальная с очень удобным матрасом. Я прям кайфую на нем, когда сплю. И хорошо, что кровать, она прям идеально вписалась в эту нишу, потому что, когда заходишь в комнату, кровать вообще на глаза не попадается. Ну и, конечно, балкон. Балкон небольшой, но достаточно просторный. И что еще меня очень сильно радует, то, что балкон остеклен полностью с пола до потолка. Очень много света. Это очень ценно, потому что другие варианты, которые я смотрела, там был бетон чуть ли не до больше половины, наверное. И плюс они там были очень узкие. А здесь очень широкий балкон, очень просторный. Поместился диван, который раскладывается, и тут получается двуспальная кровать. Плюс здесь есть сушилка для одежды, которая раскладывается. Небольшой столик, на который можно поставить напитки, ноутбук. В общем, балкон очень классный. Люблю здесь по утрам пить кофе. Просто обожаю. Ну что, друзья, вот такая у меня квартира. Она не очень большая, но тем не менее она достаточно уютная. Я постаралась сделать так, как я люблю. Хотела вообще сделать минимальную
минимализм, но, к сожалению, мебель здесь уже есть, поэтому полного минимализма у меня не получилось, но я стараюсь все прям распихать по углам, чтобы ничего не мешало моим глазам, чтобы ничего не раздражало, чтобы было чистенько, опрятненько и приятненько. Ну и самое интересное, сколько же стоит все это удовольствие? Так вот, эта квартира мне обходится ежемесячно 20 тысяч рублей. Плюс я, когда оплачивала эту квартиру, когда я непосредственно арендовала, еще 20 тысяч рублей они идут как плата за последний месяц. И так как я с маленькой животинкой по имени Люсьен, мне пришлось за нее заплатить еще залог, который должен будет вернуться, когда я буду съезжать. А он точно вернется, потому что, ну, это же Люся, она такая, как сказать правильно, никакая. В общем, она ничего не грызет, она ничего не портит, не гадит и так далее, и так далее. Так что залог, я уверена, он вернется, и залог составляет 10 тысяч рублей. То есть я, когда снимала эту квартиру, я одним платежом внесла 50 тысяч рублей. Но это именно в этой квартире. Есть варианты с намного удобными, скажем так, условиями платежа. Например, когда я искала квартиру, мне предложили вариант за 18 тысяч рублей. Но там вариант немножечко мне не подошел по дизайну, скажем так. Мне не подходит квартира, где активные цветочки, разношерстная цветная мебель, особенно где коричневая мебель. Это вообще точно не мой вариант. Но там зато было удобное условие платежа, просто предоплата за первый месяц проживания и все. Больше ничего вносить не надо было. Ну и самое для меня было критичное, когда я искала квартиру, это то, что практически во всех объявлениях, очень редко, где встречается лояльное отношение к данному моменту, это то, что все хозяева пишут без маленьких детей и животных. Это, наверное, 90%, ну ладно, не 90, 85% квартир, они идут именно с такой пометкой. Но мне кажется, это очень, скажем так, я не знаю, критично, это очень жестко, и у тебя практически все варианты отлетают на буквально просмотре объявления. Я, во-первых, не понимаю, почему такое критичное отношение к животным, потому что, поработав этот сезон с гостевым домом, у нас там можно было заезжать с животными. Был очень яркий момент, когда у нас жили люди очень долго. У них была кошка и собачка небольшого размера. Так вот, эти люди оставили помещение жилое просто в идеальнейшем состоянии. И при этом у нас жили люди буквально сутки. И ну, это было жесть, что они оставили. Просто я не знаю, как можно было такое сделать за сутки. У меня просто в голове это не помещается. И именно поэтому я не понимаю, как можно так критично относиться к животным. В общем, найти квартиру в Анапе, когда у тебя есть животное, достаточно проблематичное занятие. А если у тебя их 2, это проблематичнее вдвойне. А если их 3, это втройне и так далее, и так далее. Но, тем не менее, мне удалось найти жилье, удалось договориться с хозяйкой. Она тоже вначале не хотела с животными принимать, но я ей показала Люсечку, мы познакомились, все, и как бы, слава богу, ситуация была разрешена. Ну и эта квартира мне очень понравилась. Я когда сюда первый раз зашла, было очень приятное ощущение. Не было такого какой-то холодности, что ли. Например, вот квартиру, которую я смотрела перед этой, она тоже была с хорошим ремонтом, все чистенькое, новенькое, но туда заходишь, и она какая-то пустая, какая-то неживая, что ли. А вот эта квартира, не знаю, вот как-то веет приятной энергетикой. А вы же знаете, что я верю в энергию и все такое, поэтому энергетика для меня очень важна. Но давайте вернемся к самому интересному. Это, конечно же, к ценам. Здесь в Анапе можно найти квартиры и за 15 тысяч, и за 12 тысяч, и за 17, и за 25, и за 35, если будет большое желание. Это я все про однокомнатные квартиры говорю. Если вас интересует двухкомнатная квартира, то это где-то от 18 и выше. От 18 это, конечно, вы понимаете, да, что вас там ждет. Ничего, скажем так, дизайнерского, ничего такого там не будет. Но будет количество комнат, которые вам необходимо. Но еще интересный момент. Здесь очень многие гостевые дома делают апартаменты в номерах. Они теплые, с мини-кухней. Но это как студия, просто немножечко меньше и немножечко так все ужато, зажато. Ну и плюс только на зимний период. Такие номера стоят от 10 тысяч рублей. Есть просто номера с кроватью, телевизором и холодильником. Такие помесячно стоят зимой где-то от 7-8 тысяч рублей. Так что если вам не критично наличие кухни, но вы хотите зиму провести у моря,
где не будет так холодно, например, как в Якутске, то, в принципе, очень приемлемый вариант. Главное, чтобы интернет был хороший. А с интернетом здесь в Анапе достаточно проблематично, я хочу вам сказать. И именно поэтому я искала жилье именно в квартире, потому что в квартирах здесь, слава богу, с интернетом все хорошо. Если же рассматривать вариант в гостевом доме, то не факт. Не факт, что там будет хороший интернет. Нужно проверять, нужно узнавать. Например, скажу, когда я сюда приехала в апреле месяце, мама жила в доме, я к ним приехала, соответственно, в дом. И в этом доме интернет был, вы не поверите, 15 мегабит в секунду. 15! Это что? Это ничего. А здесь у меня интернет до 200 мегабит в секунду, но по факту это где-то 100. Ой! Ау. О, привет! Я тут контент пилю. Что такое контент? А я видео для блога снимаю. Так, ребят, все, я отключаюсь, договорим попозже. Ну что, друзья, я уже освободилась, но на самом деле освободилась, чтобы попрощаться. Хочу сказать вам спасибо за просмотр этого видео, надеюсь, оно вам понравилось. Ставьте лайки, ребят, не забывайте, это помогает развитию моего канала. Я вас очень прошу, слезно умоляю на коленях. Ну и, конечно же, подпишитесь, если вы все еще не подписаны. Что это такое? Подпишитесь на мой инстаграм, не забывайте, что да, у меня есть инстаграм, где я пропадаю намного реже, чем здесь, но надеюсь, этого больше не произойдет. Я буду работать над этим. Ну и что? Ну, конечно, увидимся завтра в следующем видео. Пока-пока!